Здравствуйте, меня зовут Дилара. Мне бы хотелось поделиться результатами продукции компании APL. У меня двое детей, сыну 3 года и дочь ей 10 месяцев. Сын у меня ходит в садик первый год с июня месяца, и мы все знаем, как это тяжело в первый год в плане здоровья. У нас был какой-то аллергический кашель, мы могли кашлять весь месяц, затем 2 недельки в садике и опять начинали кашлять. Мы очень устали от этого. Бесконечные антибиотики, таблетки. Как-то вот сестра нам предложила попробовать дрожжей компании APL. По подбору у нас вышло Grow Alt и Males. Мы ели курс этих дрожжей месяц. Сейчас на данный момент мы кушаем дрожжи Grow для профилактики здоровья. И что же мне хочется сказать, у нас сын перестал так часто болеть, пропала эта аллергическая кашель. Но если вдруг мы начинаем заболевать, то уже начинаем обходиться без таблеток и антибиотиков. Так как у нас уже есть другой инструмент, как бороться с болезнями, это продукт компании APL. Спасибо вам за такую уникальную продукцию. Мы очень рады, что знаем о такой продукции. До свидания.